Также мы часто слышим зимой потек нос, заложенность носа и так далее. Бронхиты, непрекращающийся кашель, влажный кашель, сухой кашель и другие проявления нарушений в бронхолегочной системе. Ну что сказать, гидролаты – это number one. Это то, что всегда нам поможет, придет на помощь. Я очень люблю гидролат фенхеля. Почему я его люблю? Потому что он работает двояко на дыхательную систему. С одной стороны, он позволяет убирать мокроту, излишнюю мокроту за счет своего отхаркивающего действия. С другой стороны, он противодействует различным застойным явлениям, воспалению, благодаря своему противокатаральному действию. Прекрасен этот гидролат в случае, если у вас есть аллергия. Для курильщиков, для астматиков, людям, которые склонны к бронхиту, к различным бронхолегочным заболеваниям. Как я рекомендую, например, если у вас бронхит или кашель, принимать вовнутрь, взять 1 чайную ложку гидролата фенхеля, развести в чашке горячей, теплой, горячей воды и принимать 3-4 раза в день. Ну, я не говорю о том, что зима и циститы очень часто совместно встречающиеся явления, и в этом случае гидролат фенхеля тоже был бы великолепен. На нашем марафоне больше о практических применениях гидролатов в наступающий сезон зимы. Жду вас всех. Пока.